Всем привет, серия начинается. Приятного вам просмотра и хорошего вам настроения. Погнали! Ребят, ну я все, выехал. Нашли мне загрузку на Липецк. Везти гофрокартон. Вообще респекту логисту. На Липецк прям домой нашел. Прямой рейс. Грузиться в Павловском Посаде. 100 километров Сергей Посада. Вот едем по 108. Осталось 70 километров. Снег пошел. В Пензе снег идет. Потом в Воронеже, в Тамбове, в Липецке. Везде снег, метель. И тут вот пошел снежочек. В общем, стелим. Выгрузка завтра у нас в Липецке. По заявке написано в 2 часа дня. Touchdown, touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hit my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. Oh mine, I'm yours, you're mine. Oh mine, oh mine, I'm yours, you're mine. Oh
Ожидаем, в общем. Чё, когда? Years. Ребят, спустя 2 часа мне позвонили. Сказали, заезжайте грузиться. Наконец-то. You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match. Все, ребята, меня загрузили. Гофрокартон. Все, ребят, загрузили. Сейчас доки заберем. Все, доки забрали. Даже вот поднято. Все, ребят, мы выезжаем. Такая вот тут движуха.
ночь поедем, блядь, что за фигня? Выезжаем, потихонечку. Все, погнали, ребята. Открыли нам ворота. Через 200 метров поверните налево. Нам открывают. Все четко, ребятишки. Все, на Липец загрузились. Погнали, в общем. Выгрузка у нас с 7 утра до 11 вечера. Завтра. Снег кончился, в принципе. Поверните налево. Валик перегорел. Надо ледовский новый поставить, сказать, своим электриком, потому что он полностью меняется ледовский. Так что тут припаркуюсь, снять олимпийку, тоже жарко, очень сильно жарко. А может просто снегом стать первым по теплу. Снегом стать. Ребят, проезжаем по машине. Белым по стеклу. Ну, вообще похер, блядь, чё. Снегом стать. Без дела по земле. А может просто снегом стать. Без дела, как тебя. Снегом стать. Белым по траве. Снегом стать.
Гнется, надо обогнать, ребят. Вот это, блядь, Тверской валенок, блядь, который потом не едет нифига. Чё ты обгоняешь, блядь? Стал бы за мной и проехал свой транспондер. Что за люди, блядь? Травинка моя распускается цветами, складывает буквы в слова, папу радует бантами. Как много прошагал я дорог, но без нее везде чужестранник. И пускай я сейчас далеко, поцелуй за меня маму. Сквозь неведомые дали с нетерпением жду звоночка. Пусть меня хранит мой ангел, знаю я, что дома дочка. Сквозь неведомые дали с нетерпением жду звоночка. Пусть тебя хранит твой ангел, знай, что дома твоя дочка. Впереди камера на 90. Ребят, ну снег так и метет. С нетерпением жду звоночка. Нас сейчас в Богородицке Женька ждет. Твоя дочка. Кофейку с ним
побьем. Живем в одном городе, уже не виделись месяц-два точно. Да больше, какими? Ну да, месяца 2,5. Я ситрак получил, он даже его еще не видел ни разу. На фотографиях только. На фотографиях она видео только видел. Так он и не видел, в принципе. Сейчас заедем, как всегда, Богородицк, возьмем датский хот-дог, картошечку фри. Ну, по традиции, как Максимка, Макс48 ТВ скажет. Максимка, братан, привет тебе огромный. Ворочать непонятно. А, вон тут. Разворачиваться будешь. Живой город. Я слезинки не встречу, только серые льдинки у тебя на глазах. Я дал бы полжизни за один только вечер, проведенный с тобою в тишине при свечах. Андрюха стелет на Америке. Андрей Козин на Америке проскочил. Регистратор успел только заснять. Спустила волосы по белым плечам, распустила волосы, но не слышно голоса, потому что заняты губы у тебя, губы у тебя. Серия заканчивается. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.